А с нарушителем я его сочувствовать могу только. Он ничего, никакую подпись, ничего, никакого разрешения не получит. Мне надо собирать чемодан и собирать финики у тебя на руке. Так что напрасно вы смеетесь. Я достаточно жесткий человек, ребят. Есть нарушение закона? Приятно. Следующий. 31 группа. Два журнала есть. Ну, буду говорить группы. У нас пять журналов. 32, -я, 33, -я, 34 -я группа. Ко мне подходит каждый индивидуально. Ни старост, ни журнал. Вернее так, ни журнал, ни старост. А у вас нет Теперь послушайте еще. Я не закончу. Вы ж будете иметь проблемы. Есть большой, список, большой список должников перед 69-й комнатой. Я сейчас их наговорю, а они должны идти в 69-ю комнату, решить там свой вопрос а мне принести бумажку, что вопрос решен. Каждый решает сам. Либо большой, либо маленький. Это Вудхитху, Тилавова, Набиев, верху Вайдор, Наврузов, Эксон. Можно забирать ее. Наврузов, Эксон. Батыров, Батыр. Фатахи Ашраф. Джумаев, Атамира. Мулулит, Юсеф. Наврузова, Элнура, Таиров, Минли. Таирова, Хасия. Это 69-я комната. То есть вы ко мне даже не подходите ни с чем. Я вам ничего не дам, ничего не прочув. Пока вы 69-й комната не Следующее. Следующее. Есть должники перед 135-й комнатой. Это паспортисты регистрации. Но я не имею в виду тот случай, когда уже не Сейчас нужно подойти и оттуда принести бумагу. Амрахлит, Грехова, Друзь, Черский, Фактахи Ашраф, Чураев Мукси, Ульмедов, Шатлык. Вчера, а, вчера я сказал. А, Мурадова, Шахриба. Следующий момент. Сядьте. Сядьте. Не снимайте халаты, я не все сказал. Вам наоборот сейчас придется одевать халаты. У вас нетерплячка, которая... Выражается не там, где надо. Напоминаю. А если тем, кто, кто не знает, говорю первый и последний раз. Все проблемы с регистрацией мы должны завершать за 20 дней до конца регистрации. То есть за 20 дней прийти к декану. 71-ю комнату. Не ко мне, к декану. Что мне делать ДК? Вот у меня регистрация заканчивается. Либо 135-ю комнату. Наш авир работает очень медленно. Если вы придете за меньший срок, они вам ничего не сделают, а вы подлежите депортации. В течение пяти лет не заедете на территорию Украины. Следующий момент. Если кто-то не знает, на нашей кафедре, как и на многих других кафедрах, деньги не берут, потому что некоторые к ним подходят и говорят, я всю проблему решу, ты мне заплатишь, я пойду сейчас Кулаченко, Кулаченко это я. Ему заплачу и все будет сделано. Это ложь. Бывают моменты, что человек приходит, сел ко мне, зашел в комнату, 72-й сел, и я тут посижу сейчас, сейчас прыгнут, потом выходит, все, я решил. То есть вас обманули. Вы потом придете, а вам ничего не сделают. Еще один момент бывает среди студентов. Ты мне сейчас дай деньги, я сделаю, а потом ты больше денег получишь. Приходит девица вот такими слезами плачет. Я дала деньги, и теперь без денег. Не балуйтесь деньгами. Вам родители дали деньги на учебу. Заплатите за учебу, не пытайтесь их нарасти. Самый хитрый арабский мальчик. Вас обманут очень быстро, шустрые ребята. Вы учитесь на врачах, а они учатся на то, как быстро отнять ваши деньги. Следующий момент. Сейчас написать бумажку, фамилия, имя.